Прошло много времени, и умерла дочь Шуи, жена Иудина. Иуда, утешившись, пошел в Аману к стригущим скот его, сам и Хира, друг его, Адаламитянин. И уведомили Аамарь, говоря: вот свекр твой идет в Аману стричь скот свой. И сняла она с себя одежду вдовства своего, покрыла себя покрывалом и, закрывшись, села у ворот Енаима, что на дороге в Аману. Ибо видела, что Шела вырос, и она не дана ему в жены. И увидел ее Иуда, и почел ее за блудницу, потому что она закрыла лицо свое. Он поворотил к ней и сказал: войду я к тебе, ибо не знал, что это невестка его. Она сказала: что ты дашь мне, если войдешь ко мне? Он сказал: я пришлю тебе козленка из стада. Она сказала: дашь ли ты мне залог, пока пришлешь? Он сказал: какой дать тебе залог? Она сказала: печать твою, и перевязь твою, и трость твою, которая в руке твоей. И дал он ей, и вошел к ней, и она зачала от него. И встав, пошла, сняла с себя покрывало свое, и оделась в одежду вдовства своего. Иуда же послал козленка через друга своего Адаламитянина, чтобы взять залог из руки женщины, но он не нашел ее. И спросил жителей того места, говоря: где блудница, которая была в Енаиме при дороге? Но они сказали: здесь не было блудницы. И возвратился он к Иуде и сказал: я не нашел ее, да и жители места того сказали: здесь не было блудницы. Иуда сказал: пусть она возьмет себе, чтобы только не стали над нами смеяться. Вот я посылал этого козленка, но ты не нашел ее. Прошло около 3 месяцев, и сказали Иуде, говоря: Аамарь, невестка твоя, впала в блуд, и вот она беременна от блуда. Иуда сказал: введите ее, и пусть она будет сожжена. Но когда повели ее, она послала сказать свекру своему: я беременна от того, чьи эти вещи. И сказала: узнавай, чья это печать, и перевязь, и трость. Иуда узнал и сказал: она правее меня, потому что я не дал ей Шеле, сыну моему, и не познавал ее более. Я продолжаю ту проповедь, которая была прошлое воскресенье. Кто помнит? Я еще знаю, если мы хорошие студенты. Какая тема была прошлое воскресенье? Какой? Видите? Поэтому, если вы замечаете, что некоторые приходят в церковь с тетрадями и с ручками, это не случайно. Потому что даже если у тебя очень умная голова, это все равно не магнит. И даже если это магнит, все равно забивается магнит тоже. Знаете, поэтому желательно, чтобы мы брали с собой конспект, чтобы мы могли смотреть то, что мы учим, чтобы мы не забивали. Иногда мы выходим из церкви и сразу все забиваем. Но мы продолжаем сегодня то, что мы начали в прошлое воскресенье. В принципе, вы знаете, что я начал делать для себя? Я раньше не очень покупал видеокассеты. Я покупал аудиокассеты в себе, чтобы слышать. Но сейчас, однажды просто моя жена принесла домой пару кассет, которые она купила, чтобы подарить кому-то. И когда я слышал и смотрел эту кассету, видеокассету, я понял, что оказывается, что можно пережить то же самое, что мы переживаем здесь каждое воскресенье и каждый четверг, можно пережить прямо у себя дома через видеомагнитофон. Наши видеослужения очень улучшили свои качества в последнее время. Очень хорошо, все ясно, даже я видный там. Раньше я только темный, только как тень ходит. Но вроде бы там лучше стало. И я начал смотреть, вы знаете, то же самое прославление, особенно во время прославления и поклонения. Боже мой! То же самое помазание. И, конечно, та же самая проповедь. И для вашей информации, эти видеокассеты, которые мы записываем, это не просто для телевидения, это второстепенная задача. Первостепенная задача для членов церкви, чтобы мы могли продолжать пробивать в таком присутствии Божьем. Не только по воскресеньям и по четвергам, а вообще все время, когда мы захотим. Так что, если вы имеете возможность, у вас магнитофон есть, или аудио, или видео, обращайтесь к церкви. Они здесь для вас, не здесь для вас.
Amen. Я проповедую сегодня на теме разрушительная сила греха, блуд и прелюбодеяние. То есть разрушительная сила блуда и прелюбодеяния. Вы видели это местописание, которое мы читали? Речь идет о Иуде. В первом стихе и второй стих, там пишется о том, что в то время Иуда отошел от братьев своих и поселился близ одного адуламитянина, которому имя Хира, и увидел там дочь одного хананеянина, которому имя Шуа, и взял ее и вошел к ней. Библия говорит нам в первом стихе, что Иуда, вы, конечно, знаете, что Иуда это одни из старших сыновей Израиля. Это христианин. Он должен быть как бы христианин в нашем понятии, верующий, который родился в Божьем доме, который родился в Божьем стаде, то есть в Божьем стане, в Божьем доме. И когда он вырос, он думал, я уже крутой сейчас, я уже взрослый. И он думал, то, что отец меня учил, то, что родители меня учили, а это уже не так важно. И Библия говорит в первом стихе, что он отошел от братьев своих. Слушай, большая опасность, когда человек, возрожденный силой Божией, омытый кровью Иисуса Христа, познавший силу воскресения, отходит от Бога. Большая трагедия последует, когда любой человек отходит от истинного познания Христа, от изначального познания Бога. Это трагедия после того. Почему? Потому что мы с вами перешли из царства тьмы, царства света, из царства ада, царства дьявола, царства Иисуса Христа. Дьявол делает все возможное, чтобы мы отступили назад. Он даст все свои силы, он отдаст все угодное, чтобы мы только отступили назад. Если мы отойдем от братьев, он так даст нам, он так закрутит нас, что мы не выдержим от него. Поэтому Евреям, откройте Евреям 10 главу. Евреям 10 глава, 25-26 стихи. 25 и 26 стихи. Евреям 10. Хорошо нам бы знать, что там находится. 10, 25, 26. Апостол Павел пишет верующим евреям и говорит, не будем оставлять собрание своего. Вы слышали? Собрание это как церковь. Не будем оставлять церкви свои, не будем оставлять собрание своего, как есть у некоторых обычаев. Знаете, что это обычай есть у некоторых людей. Они отходят от Бога, отходят от церкви. Но мы не будем оставлять собрание своего, но будем увещевать друг друга. И тем более, чем более усматривайте приближение дня того. Приближается конец света. Приближается пришествие Иисуса Христа. Тем более, когда мы видим, что приближаются дни последние, мы должны тем больше приближаться к нашим братьям, не отойти от церкви. 26 стих говорит, ибо если мы, получивши познание истины, произвольно грешим, то не остается более жертвы за грехи. Если мы, получивши познание истины, произвольно грешим, не оставляется больше жертвы за грехи. Так, Бог говорит нам не оставлять собрания наших, потому что дни последние приближаются. Потому что мы должны оставаться, чтобы увещевать друг друга. Но Иуда, который был старшим, одним из старших сыновей Израиля и Иакова, он знал это, но все равно в первом стихе Бытие 38 написано, он отошел от братьев своих. Слушай, я советую вам,
Принял такое решение, которое я принял, когда я пришел к Богу. Я сказал Богу, что угодно. Если я даже буду 1000 раз падать, я буду ползать, ползтить в церковь. Я буду ползтить в церковь, я доберусь. Если я потеряю все то, что у меня есть на свете, только чтобы не потерять Бога. Я не отойду от Бога. Даже если вся церковь оставит меня, если вы все разбежите и скажете, что ты дурак, и если жена оставит, если дети оставят, если все, я потеряю все. Я вам уверяю одно, что я дойду до неба. Серьезно я вам говорю, я слишком много видел в духовном мире. Я слишком приближался к славе грядущего царства. О, я знал, насколько прекрасно. Я знал, насколько мучительно терять небо. Я дойду туда. Я бы хотел советовать тебе принять такое решение. Что если даже мир переворачивается, что ты дойдешь до неба. Бог уже избавит нас от ада. Давайте примем решение больше туда не попасть. Чтобы оставаться в доме Господне до конца жизни. Написано, не оставляйте собрание ваше. Не оставляйте, ни в коем случае. Бытие 38, Иуда отошел, и что впоследствии? 2 стих. И увидел там Иуда дочь одного ананьянина, которому имя Шуа. И взял ее и близнец. Блуд и прелюбодеяние. Бог говорит, что это грех. Не потому что, он ревнует, тебя. Не потому что он не хочет, чтобы ты наслаждался. Секс создал Бог. И Бог не против секса. Он не против хорошей жизни, я вам скажу. Он не против наслаждения. Наоборот, он создал наслаждение. Но он также не за распутство. Он не за аморальность. Бог есть святой Бог. То есть, интимное отношение, секс, законно, правильно перед людьми и перед кем угодно, перед Богом. Только когда оно в законном отношении. Проще говоря, если ты не замужем или ты не женат, и ты ведешь половое отношение с кем угодно, любовником или женой твоего друга, с кем угодно, это мерзость перед Богом, это грех. Блуд – это когда замужний человек или женатый человек ходит и гуляет с кем-то еще. И прелюбодеяние – это когда женатые люди или замужние люди гуляют с кем-то, имеют любовника или любовницу. Это грех. И блуд – это когда не замужние, не расписаны, живут вместе. Не замужем, не молодые люди или не молодые. И есть такое понятие, как гражданский брак. Это не гражданский, это адский брак. Дьявол знает. Мы считали в прошлый раз. Библия говорит, что не обманывайтесь. Не обманывайтесь. Не обманывайтесь. Никакой блудник и прелюбодей царство Божие не наследует. Но мы уже говорили об этом. Я просто делаю это самое. Я надеюсь, что после этой проповеди никто из нас больше не будет менять или изменять жену. Никто из присутствующих больше не будет изменять свою жену. Никто из присутствующих после этой проповеди больше не будет изменять мужа. Мы будем христианами на самом деле, до последнего слова буквы. Мы будем жить чистую жизнь в этом направлении. И никто из незамужних, и никто из неженатых, молодые люди не будут вести половой грех, половой образ жизни с кем угодно. Если он любит тебя, пускай женится на тебе. Если он любит, на самом деле, он затащит тебя куда угодно. ЗАГС, церковь, только живите за вязав. Если он так не просит, завтра он тебя, он с тобой так же относится, как сейчас к тебе относится, он найдет другую также и покажет тебе истину, как он есть. Короче, Иуда отошел от Бога.
И когда ты отходишь от Бога, я тебе уверяю, ты найдешь друзей в миру, которые будут предлагать тебе что угодно. Иуда отошел от Бога, от братьев своих, и нашел друга хананитянина, который ему нашел тоже девушку. И что угодно. И когда ты отходишь от Бога, дьявол ждет тебя с объятием, а потом начнет бить тебя так бить, что ой-ой-ой-ой. Тяжело потом становится. Давайте посмотрим это место в Писании, 12 и 13 стихи. Будь осторожен от людей и от друзей, которые не боятся Бога, которые не имеют страх Господа. 12 стих говорит нам, прошло много времени, и умерла дочь Шуи, жена Иудины. Иуда, утешившись, пошел в Фамну к стригущим скот его, сам и Хира, друг его, адоламитянин. В 13 стих, и уведомили Фамар, говоря, Фамар, я вам потом расскажу, вот свекор твой идет в Фамну, стричь скот свой. И другая история следует. Что случилось? Иуда женился, у него были 3 сыновья. И до того, как его жена умерла, вы все слушайте историю эту, слушайте внимательно. Он женился на неверующую. Он был из дома Израилева, он нарушил завет Бога. Библия говорит, что никакой верующий не должен жениться на неверующую. Он был верующим и не женился, или вейцзам, он женился на неверующую. Он нарушил Слово Божие. И когда дети родились, потому что он нарушил Слово Божие, он вступил в блуд до бракосочетания, он жил, как он хотел. Его дети, у него родились 3 сыновья, но его дети стали злыми детьми. Ребенок первый, его первенец, был настолько злым, насколько развратным, что Бог вынужден его убить. Потому что если он будет продолжать жить, он делает больше вреда, чем когда он сам умрет. Но у него осталась жена. И его жена этого первенца его не имела ребенка. Потому что он был злодеем. И традиция в то время была такова, что если первый сын умирает, остается жена без детей, то младший брат его, если он еще не женат, должен жениться на жену брата, на невестку, чтобы родить сына для своего брата, чтобы его брат старший мог иметь продолжение на земле. Понимаете, да? Но эта семья была насколько злая, и эти дети были насколько развратными, что и второй сын умер. Нет, и он не просто так умер, потому что он пошел, его зовут Ханан, как Онан, да. И он пошел к этой женщине, он хотел нас, потому что она была красивая женщина. Наверное, я думаю. Он согласился. Он не сказал, что я не буду. Если бы он отказался, есть еще один брат. Они бы передали эту девушку третьему брату. Но он не отказался. Он взял ее, потому что, наверное, она была красивая. Вот откуда я взял, что она красивая. Он взял ее, он не отказался от нее. Приятно было без девушки и женщины. Бесплатно. По праву. Он взял эту женщину. Знаете, что он начал делать? Спит с ней. Извините, пожалуйста, если вы молодые, слишком здесь. Но здесь средний возраст нашей церкви 40 лет, 45 лет. Поэтому все мы здесь взрослые почти, в среднем. Знаете, что он делал? Он спит с девушкой, а потом изливается на пол. Он спит с ней, изливается на пол. Он спит с ней, написано, как там написано? В каком стихе? 9 стихе, да? Да. Он знал, что семья будет не ему, потому что он должен родить этого ребенка для его умершего брата. И потому, когда входил к ней, это не один раз, он входил постоянно к ней, к жене брата своего, изливал на землю, чтобы не дать семени брату своему. У него было коварство внутри. Он хотел получить наслаждение сексуальное, но он не хотел исполнить закон. Он не хотел
чтобы ребенок был у своего старшего брата. Это злость, это эгоизм. Бог, он не Бог эгоизма. Бог наоборот, Бог любви. Он ищет благо людей. И тебе дали жену не для того, чтобы ты наслаждался женщиной. Тебе дали жену, чтобы ты наслаждался для себя, но чтобы ты тоже имел ребенка для этого, чтобы тебя стоит. Тебя ничего не стоит. Но он был злым. И он не хотел, чтобы его старший брат. Из-за этого он умер неожиданной смертью. Это второй сын. Остается один ребенок. Иуда трагически потерял два сына. И вы знаете, и мама, я думаю, из-за этой трагедии не выдержала его жена. Она умерла трагически. И когда третий ребенок, он еще был маленьким, и эта девушка, третья девушка, она любила своего мужа, первого, который умер, и она не вышла замуж за кого-то другого. Она хотела ему родить ребенка, и она осталась не замужем. Представляете себе, чтобы женщина осталась, пока вырастет. Она стареет, и постарела, и все равно не вышла замуж, чтобы этот ребенок вырос, третий ребенок вырос. И когда тот вырос, Иуда укрывал его от этой женщины. Не сказали ей, что ребенок уже готов жениться, они выдали ему другую жену. Так, и ее забили. Она постарела, она уже поздно, и она, знаете, что она решила делать? Когда она услышала, что ее свекор идет мимо ее города, и чтобы стричь его скот, чтобы поработать, по бизнесу, приезжает в ее город. Она знала его, вернее, слабость. Она знала его слабость, что он, будучи молодым человеком, любил женщин. И что он даже незаконно женился. Он был верующим, он пошел жениться на нереально. Это значит, слабость есть, он не мог выдержать, чтобы самовладение упражнять. И эта девушка знала, что это его слабость. И она решила отомстить ему за то, что он сделал ее вдовой на всю жизнь, без детей. То есть это история израильского народа, но из которой мы учим урок. Аминь. Поэтому просто не думайте, что зачем он рассказывает нам эту всю историю. Это интересно, потому что если ты сам читаешь Библию, ты должен понимать, о чем речь идет. Если ты просто сам читаешь, ты ничего не понимаешь, зачем это все, зачем такие мерзости в Библии, зачем Библия такая жестока, убивает того, уничтожает другого. Так, ты должен понять. Поэтому мы ходим в церковь, чтобы понимать, когда вы будете читать, чтобы вы могли понять. Аминь. И эта женщина, что она решила делать? Решила отомстить. Давайте будем читать 13 стиха. И ее зовут Фамар. И уведомили Фамар, говоря, вот свекор твой идет в фамну, стричь скот свой. И сняла она, то есть Фамар, это невестка, сняла она себе одежду вдовства. Знаете, вдовы тогда должны были показать, что они вдовы. Носить какие-то черные одежды, специальные одежды. Покрыла себя покрывалом и, закрывшись, села у ворот Наима, что на дороге в Фамну. Ибо видела, что Шела вырос, то есть младший сын, и она не дана ему жену. И увидел ее Иуда, и пошел ее, посчитал ее за блудницу, потому что она закрыла лицо свое, чтобы он не узнал ее. Так? Он поворотил к ней и сказал, войду я к тебе. Она не ошиблась. У него на самом деле, оказывается, есть такая слабость. Она не ошиблась. Слушай, если ты человек, который любит, любодействовать или блудеть, ты знаешь, дьявол тебя поймет однажды. Мой водитель сейчас, он бизнесмен бывший, и он мне говорит, что бизнесмены вообще-то, дьявол очень много крадет их деньги через блуд, именно через женщин.
Если бизнесмен может удержаться от женщины, он будет успешным бизнесменом. Серьезно? Или если бизнесменка может удержаться от мужчин, она тоже будет успешная бизнесменка. Почему? Потому что дьявол, когда он хочет разрушить, в прошлое воскресенье я это говорил, когда дьявол хочет украсть твое призвание, когда дьявол хочет украсть твое достижение и достоинство, он принимает решение использовать тебя толкнуть блуд или прелюбодеяние. То есть, этот человек, у него был грех. И дьявол знал, что это его слабость. И он присел ему, он на дорогу. Он, как это сказать, засадку сделал, как это? Осадку сделал. Засаду сделал. Засаду построил для него. Слушай, мы все несовершенны. Но не позволяй, не дай дьяволу дверь и возможности построить тебе эту засаду на пути твоей жизни. Когда что-то начинает получаться у молодого человека, серьезно, у него все получается, дьявол может построить засаду, как Иуды. Он посадил там женщину, покрыл глаза, покрыл лицо свое, чтобы он не узнал. Видите, всякий человек, который делает прелюбодеяние или блуд, который делает грех, он думает, что я делаю все правильно. Он думает, какая разница. Все я так живу, я так тоже живу, я люблю ее, она любит меня. Какая разница, зачем расписаться, зачем жениться? Я буду гулять все равно. То есть покрывало. Блуд без делает так, чтобы ты не видел ничего. Ты, конечно, не понимаешь, не изображаешь. Посмотри. Посмотри, что будет. Короче, так. Она не ошиблась, 16 стих. Он поворотил к ней и сказал, войду к тебе, я. Ибо не знал, что это невестка его. Представляешь? Это к невесте он вошел. Он не знал. Она сказала, что ты дашь мне, если войдешь ко мне? Он сказал, я пришлю тебе козленка и стада. Она сказала, дашь ли ты мне залог, пока пришлешь? Грех, любой грех дорог, стоит высоко значит. И особенно дорого стоит грех блуда и прелюбодеяния. Очень дорого стоит. Очень дорого, очень... Ты не можешь себе позволить платить за это. Ты говоришь, я могу платить, у меня есть деньги в кармане. Слушай, это грех, насколько стоит? Настолько дорого стоит, что обнищит тебе и разделит тебе дальше. Серьезно? Я еще посмотрю, давайте посмотрим быстренько. Три причины, почему вообще так Бог запрещает и думает, и говорит о том, что блуд и прелюбодеяние опасны. Мы говорили о некоторых в прошлое воскресенье, но я еще говорю 3 логические причины. Только логика, так? Логика. А потом мы будем видеть еще другие библейские причины. Почему это плохо? Первая причина по-медицински. Медицина уже утвердила и подтвердила то, что когда человек спит с женщиной, чужой женщиной, допустим, когда кто-то имеет сексуальные отношения с кем-то, он автоматически, вы, конечно, понимаете, что при сексе происходит трансфузия, это самое кровь. Переходит кровь, короче, да? В организм женщины и в организм мужчины. Смещение. Да, кровосмещение происходит во время секса. Но это не просто простое кровосмещение с этим партнером. Когда ты имеешь секс с любимым человеком, в тебе входит, медицина доказала это, в тебе входит кровь, по крайней мере, последние 7 партнеров, которые у нее было, или у него было. Как минимум. По крайней мере, последние 7 контактов, которые у нее было. Эта кровь входит в тебе.
Вы заметили, что даже здесь, по-моему, в Украине тоже такое практикуется, что когда кто-то имеет сексуальные болезни, как это, веренические болезни, так, их берут в больницу, да, и начинают спрашивать, у кого у тебя, с кем ты был, с кем, то есть они начинают след искать, да, то есть они стараются искать след до 7-го человека, с кем ты был последний раз. Потому что они должны найти этого. Не обязательно, что это последний человек имел это. У него через 7, которые ты был, или этот человек был. Кровь может продержаться в твоем теле, в твоем организме и передаваться. Ты разрушаешь себе жизнь, представляешь? Ты просто... Вау! Боже мой! Причем эти люди, ты даже их не знаешь. Понятия не имеешь. Это ужасная вещь, это грязная слишком. Это медицинский. Ты имеешь, участвуешь в жизни и в кровь других, 7 чужих людей переходят в тебе. И не стоит at all. Это первая причина, медицинская. Это логическая причина первая. Второе. Откройте, пожалуйста, 1 Коринфянам, 6 глава. 1 Коринфянам, 6, 15 стиха по 18. 15 по 18 стихи. 15 по 18 стихи. Разве не знаете, это речь идет о верующих, обращение к верующим. Разве не знаете, что тела ваши суть члены Христовы? Если вы верующие, то тело ваше сейчас. Не просто твоя тело, дорогая, или твой дорогой. Это ты уже тело Христа. Ты уже вошел в церковь. Тело Христа. Ты член этого тела. Итак, отниму ли члены у Христа, чтобы сделать их членами блудницы? Если ты прелюбодействуешь или блудишь, это значит, ты делаешь тело Христа грязным. Чтобы сделать их членами блудницы? Да, не будет. Или не знаете, что совокупляющийся с блудницей становится одно тело с ней. Хочешь, не хочешь. Когда ты спишь с любой женщиной или любой мужчиной, ты становишься одной телом с этим человеком. Спроси у соседа, ты не спишь? Разбуди соседа, все. Потряси кого-то, ты не спишь? Ты не должен пропустить это. Ты не должен пропустить это, слишком важно. Когда ты имеешь половой акт или половое действие с кем-нибудь, написано, что ты становишься совокупляющийся с блудницей, становишься одно тело с ней. Ибо сказано, 2 будут одна плоть. Секс. Потому что трансфузия происходит с перемещением кровью, вы становитесь одной плотью. Это кровь его полностью входит в тебя, кровь ее полностью входит в тебя, вы становитесь одной плотью. Хочешь, не хочешь. И очень часто люди просто думают, это просто плоть, это просто моя тело, ну просто... Это не так просто. Ты становишься одной плотью с блудницей, с этим человеком. Ты уехал, но ее кровь течет в тебе. Его кровь течет в тебе. Ты думаешь, что... Вы знаете, когда... Я не знаю о вас, но я был в миру, я тоже грешил таким образом. Но очень часто, когда у меня это бывало, я говорю, Боже мой, зачем? Я даже... Боже, ну что, куда поделись? Куда денешься? Ну, я не могу, то есть... Я не знал, что есть выход, короче. Я не знал, что человек может быть свободен от этого. Я думал, что так принято, ну так уже никуда не денусь. Не хочу, но... То есть иногда ты совершаешь блуд, потом отвратительно себя чувствуешь. Кто-нибудь знаком с этим чувством? Ты знаешь, что это плохо, это не то, это отвратительно, но ты думаешь, что нет свободы. Есть свобода во Христе Иисусе. Есть свобода во Христе Иисусе. Короче, люди, которые соединяются с блудницей, они становятся одной плотью. Это еще не все. Дочитаем до конца. До 18 стиха.
А соединяющийся с Господом есть один дух Господом. Бегайте блуда. Слушайте. Бегайте блуда. Это значит, что избегайте от блуда. Не надо противостоять. Девушки, слушайте внимательно. Не надо противостоять блуда. Не надо упорствовать перед блудом. Надо убегать от блуда. Бегайте, Библия говорит, блуда. Всякий грех, какой делает человек, есть вне тела. А блудник грешит против собственного тела. Любой грех, оно не входит в твой организм. Любой грех, мало что тебе, это самое, но блуд входит непосредственно в тебе. И грешишь против самого себя, против твоей жизни. Слава Богу. Так, вторая причина, о которой я говорю. Когда человек становится одной с блудницей, и если вы становитесь одной, слушайте внимательно, все болезни, которые связаны с кровью, и, как вы сказали это, венеричность, вся эта болезнь переходит на тебя автоматически. Хочешь, не хочешь. Вся эта болезнь переходит на тебя, на партнера. То есть через... Это вторая опасность, логически, почему Бог запрещает блуд и прелюбодеяние. Это не полезно для нас. Болезни именно через секс быстрее, чем другие способы, переходят на других людей. Несмотря на сколько эти, как называется, презервативы ты будешь использовать. Тебя не спасет презерватив. Надо жить по Божьему закону. Вот то, что тебя спасет. Now, это даже не самое страшное, в этом вторая причина. Это не самое страшное. Самое страшное в том, что не просто болезнь переходят. Не дай Бог, что у этого человека есть бес. Или проклятие в его жизни, или в его роду. Если у него есть бес, или одержимость, или проклятие, ты становишься участником. Хочешь, не хочешь этого беса. И очень часто нечистые духи переходят, потому что они тоже есть духи. Они могут переходить через секс с партнера, если этот человек имеет бесы или нечистые духи. Слишком рискованно, слишком большая плата. Может быть, кто-то даже знает здесь, что когда ты начал грешить таким образом, у тебя жизнь начала падать. Все начало рушиться. Есть причины для этого, потому что это имеет духовный резонанс. Духовный резонанс. Духовные последствия. Слишком дорого стоит. Ты не можешь тебе позволить нарушить Божье Слово. Особенно в области блуда и прелюбодеяния. Третья причина. Третья логическая причина, почему Бог говорит нам не блудить и не прелюбодействовать. 1 Коринфянам 3:16. 1 Коринфянам 3:16 по 18 стихи. 16 по 18. Разве не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас? Если кто разорит храм Божий, того покарает Бог. Ибо храм Божий свят, а этот храм вы. Никто не обольщает самого себя. Если кто из вас думает быть мудрым в веке этом, тот будет безумный, чтобы быть мудрым. Никто не обольщает самого себя. Если кто из вас думает быть мудрым в веке этом, тот лучше быть безумным, чтобы быть мудрым. Третья причина. Это потому что твое тело, уже не просто твое тело сейчас. В твоем теле живет Бог. Наше тело есть храм Бога живого. И Библия говорит, что Дух Святой живет. Если мы грешим, мы курим, мы заливаем водку в наше тело, дым, сколько угодно, и шпирсы, и, блуд. Это мы разораем тело Христа. Мы разораем храм Божий. И Библия говорит, что любой, кто разорит храм Божий, Бог покарает. Не пробуй. Разорит храм Божий.
не ugrazни храм Божий. Это храм Божий. Это не просто твое тело. С тобой живет теперь Бог. Бог, Дух Святой, сейчас живет в твоем теле. Уважай Духа Святого. Но самые первые два причины очень серьезные. По-медицински ты участвуешь в 7 последних связях этого человека. Кровь твоя, по крайней мере. Вторая, весы и болезни могут перейти на тебя. Но это логические причины. Давайте посмотрим непосредственные последствия. То есть конкретные последствия, которые были в жизни Иуды. Откроем обратно это Бытие 38. Давайте вернемся к Иуде. Вы согласны? Давайте вернемся к нему. Иуда совершил грех с кем, кто знает? Неверской. Это, хотя он не был женатым, но это блуд все равно. Она тоже не была замужем, но это блуд все равно. Она слишком дорого стоит. 38 глава, 16 по 18 стихи. 16 по 18 стихи. Он поворотил к ней и сказал: «Войду я к тебе, ибо не знал, что это невестка его». Она сказала: «Что ты дашь мне, если войдешь ко мне?» Он сказал: «Я пришлю к тебе козленка из стада». Она сказала: «Дашь ли ты мне залог, пока пришлешь?» Слушай, дух блуда и прелюбодеяния всегда стремится к чему-то в твоей жизни. Убить и погубить. Здесь это не эта женщина говорит, это дух блуда. Это не она говорит, просит, что ты мне дашь. Это дух, есть дух, который разрушает это все дело. 18 стих, он сказал: «Какой дать тебе залог?» Она сказала: «Печать твою». Она сама запросила. Это дух запросил. «Печать твою и перевязь твою и трость твою, которая в руке твоей». И дал он ей, и вошел к ней, и она зашла от него. Слушайте, напишите конкретные последствия блуда и прелюбодеяния в жизни Иуды, и которые происходят в жизни любого человека, духовные последствия. Духовные последствия. То есть духовная причина, почему Бог запрещает блуда и прелюбодеяние. Запишите первое. Она запросила что, во-первых, кто знает? Печать. Это не служит. Вы знаете, что такое печать? Печать – это символ власти. Печать – это власть. Но это не просто власть. Это символ человека, его личность, его... Допустим, если я не могу... И когда я пишу письмо, я подписываю и ставлю печать. Это говорят, что, может быть, меня нету там, но люди видят мой подпись и печать, они говорят, что моя личность, моя власть, моя достоинство, моя это самое там, авторитет, моя власть. Слушай, блуд, дух блуда и прелюбодеяния просит, крадет и ворует твою власть в духовном мире, твой авторитет, твоего влияния. Твою личность потихоньку деградируется, разрушается. Ты отдаешь залог, ты отдаешь твою власть, твою печать. В духовном мире, вроде бы ты всегда такой крутой, всегда такой хороший человек. Вы заметили, женщины или мужчины, что когда ты начинаешь вступать в незаконный контакт, таким образом, что-то уходит, что-то не то. Хотя в чувства вроде бы хорошо, гарно, но чувства. Но внутри ты знаешь, что опустошение какое-то идет. Ты даешь залог, твою печать, твою власть, твой авторитет как личность. И это слишком дорого стоит. Это слишком много. Мы не можем себе это позволить. Второе, что она запросила, как? Перевяз. Перевяз. Знаете, что такое перевяз? Перевяз стоит за его честь, достоинство человека.
то, что тебя закрывает. То, что тебя закрывает. Если ты... Почему мы не ходим голым по улице? Стыдно. Это унижает меня. Я не хочу, чтобы все видели мою наготу. Слушай, духовном мире. Когда ты идешь в блуд и предводеяние, ты отдаешь залог. Твое достоинство. Твою славу, твою честь. Всякое уважение, которое еще осталось. Дух этот. Хочешь, не хочешь? Ты говоришь, я не отдам. Он не просит у тебя. Это дух собирает. Ты даже не знаешь об этом. Поэтому очень часто, вроде бы мы живем вместе, у нас дети родились в гражданском браке. Мы живем вместе, но вы никогда не найдете мир и радость. Вы всегда будете ссориться, и муж не будет высоко оценить свою жену, не будет уважать жену. Жена не может уважать мужа. Это не потому, что он плохой, или потому, что она плохая. Нет, потому что в духовном мире что-то было потеряно. Когда я это узнал, я даже не знал эти все причины. Но когда я пришел к Богу, я просто знал, что это грех. Я даже не знал, почему это плохо, почему что... Но если Бог говорит, это грех, значит все для меня, все. Но когда я узнал, что это грех, я принял решение. Господь, не дай Бог, я не прикоснусь ни к одной женщине, пока я не женюсь. И я ждал 8 лет. 8 лет, you know. Я говорю, что угодно. Просто я не хочу расстраивать Бога. Оказывается, не просто Бога я расстраиваю. Я себе уничтожаю будущность. Уважение и, славная жизнь, которая у нас сейчас, будущее, в этой семейной жизни не была бы. Я бы уже торговал ее. Вторая, перевес. Что дьявол собирает, во время блуда и прелюбодеяния, это твое достоинство, твоя честь и слава. Конечно, ты говоришь, что если ты жил так, значит, как-то ты еще можешь иметь счастливую жизнь. Я жил так, потому что я был в миру. Но когда мы приходим к Христу Иисусу, мы каемся от своих грехах, и Он прощает. Может быть, ты изменял мужа или жене, в прошлом. Есть покаяние. И есть возможность сейчас стать верным. Прежде всего покаяние перед Богом. Может быть, потом перед супругой. Третье, то, что дьявол собирает через блуд и прелюбодеяние. Третье, то, что он собрал у этого Иуды. Что там написано? Труст. Он собрал труст ее. Вы знаете, что такое труст? Это как палку, это как палка, с которой человек, когда он пожилой, ходит, помогает ему в жизни. Третья нога. Слушай, это твоя опора в жизни. Дьявол спрашивает и собирает твою опору в жизни. Что значит опора? Опора это то, что тебе дает покой. Когда ты, допустим, уже выйдешь замуж. Ты еще не вечно замуж, ты уже живешь вот так. Или ты еще не женат, ты уже вот так живешь. Когда ты в твоей будущей жизни. То есть, когда ты теперь хочешь жить, уже нет опоры. Ты уже вечно замуж, или ты уже женился, вот теперь, и теперь уже нету радости в семье, нету взаимопонимания, там может быть в семье, нету детей, или дети становятся хулиганами, или вообще кого угодно, как иудеи. Его дети все, это самое, просто только один вещь. Потому что были заложены неправильные фундаменты. Но слава Богу, что есть Бог, который прощает. Слава Богу, что есть Бог, который открывает нам глаза. Вы знаете, когда Бог мне это открыл, я сказал, Боже мой, где я был, Вы знаете, я всю жизнь читал Библию, но не дошло. Ничего не дошло сюда. Что там коробка, короче. Экзамены сдавал, я думал, что я такой умный, интеллигентный университет. Какой университет? Библия, вот это самый большой университет. Вместе с Духом Святым. Мы-то с вами не знаем, как жить. Мы-то с вами не знаем, как жить. Кто может нас научить жить лучше, чем автора жизни? Иисус, Он есть автор жизни.
и Он дает нам рецепты по жизни. Вот как жить. Почему мы читаем Слово, изучаем Слово, ходим в церковь, приближаемся к Богу. Но слава Богу, что старое прошло, теперь все новое. Я не знаю, может быть, еще один из тех людей, которые, молодые люди, женаты, не замужем, ты бегаешь за какими-то маленькими девушками по подъездам и по этим самым. Слушай, перестрой твою жизнь, пока не поздно. Покайся перед Богом и дай Богу слово. Войди в завет с Богом. Войди в завет с Богом, что Господь, не дай Бог, пока я буду жить. И знаете, было 3 года тому назад, я был на молодежном собрании нашей церкви. Тогда было много молодежи. Мне понравилось то, что они делали. Все молодежь, которые были в церкви, они все дали обет Богу и друг другу. Просто писали, где-то подписали, что мы подписываем обет не иметь половое отношение до брака. Ну, то уже было, то было. Но теперь они просто подписывали. Я сам себе это подписал перед Богом. И Он мне помог. И не думай, что ты сам себя удержишь. Но полагайся на Бога. Он тебе тоже поможет. Но брак, но секс, и это самое принадлежит браку. И вне брака, любое интимное сексуальное отношение вне брака, это мерзость и грех перед Богом. И этим ты ставишь себе зершатку. Если ты этим занимаешься, ты бомбу ставишь себе постель в будущее семьи. Серьезно? Давайте станем серьезными. Давайте станем взрослыми, в конце концов. Давайте станем действительно образованными, действительно мудрыми и высокого уровня люди. Люди достоинства. Люди не просто, уличные, вы знаете, как все. Все делают то, что они хотят, потому что никто не знает, что правильно. Но мы с вами, мы искуплены Богом. Мы познали истину. И мы читаем Слово Божие, поэтому у нас должна быть лучшая жизнь, чем люди в миру. И если вы есть здесь, и вы уже взрослые люди, вы уже старые, у вас уже были какие-то, вы уже дети родили через такие грехи и так далее, не печалитесь, не надо печалиться. Это все, Библия говорит, что то во Христе Иисусе, тут новое творение. Все становится новое во Христе Иисусе. Вы понимаете меня? Все становится новое. И все проклятие, которое уже перешли на вашу семью из-за этого, когда вы принимаете Иисуса, вы каетесь во все свои грехи, Бог убирает все. Потому что написано первое послание Иоанна, последнее место Писания. Давайте быстренько прочтем. Первое послание Иоанна, 1 глава, 8-9 стихи. 8-9 стихи. Если говорим, что не имеем греха, обманываем самих себя. И истины нет в нас. Мы все грешны. Аминь. Мы все грешны. Но 9 стих говорит, если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи наши и очистит нас от всякой неправды. Если ты изменял жену, если ты изменял мужа, если ты жил очень поганой жизнью в прошлом, давайте преклоним все вообще наши головы, будем молиться, будем каяться перед Богом и будем просить у Него прощения, будем молиться, чтобы Он помог нам. Если ты любишь кого-то, или ты живешь в гражданском браке, или незаконно с кем-то, проси у Бога прощения и дай Ему слово, что Господь, я не трону этого человека, пока мы не распишемся. Я не пойду в этот грех еще раз, пока мы не узаконим наши отношения. Закрой глаза, давайте все мы закроем глаза, преклоним нашу голову, будем молиться. Это серьезно, братья. Ты не хочешь рискнуть твое будущее. Ты не хочешь рискнуть будущее твоих детей. Ты не хочешь рискнуть будущее твоих внуков. Ты не захочешь это делать. Ты не захочешь этого делать. Давайте будем молиться. Давайте все мы закроем наши глаза. Молитесь, как вы можете, своими словами. Некоторые смотрят на меня. Надо на Бога теперь смотреть.
Проси у Бога милость. Проси у Бога прощения. Проси у Бога силу вести чистую, порядочный образ жизни. Дай Богу слово, дай самому себе слово. Проси, чтобы Он помиловал тебя. Чтобы Он простил тебя. Проси милость. Проси милость. На твою семью, будущую или настоящую, на твоих детей. Ты не захочешь потерять твою печать. Если была потеряна, скажи Богу, Бог, верни мне мою печать. Верни мне мой авторитет, моя власть, моя сила. Верни мне, Боже. Верни, Боже. Ты не захочешь потерять также твое достоинство. Проси у Бога, Господь, я каюсь, я прошу Тебя, верни мне мою честь, славу, достоинство, Господь. Верни все в мою жизнь. Верни, Господь. Верни, Иисус. Ты не захочешь потерять твою опору в жизни. Будущей жизни, настоящей жизни. Опоры в семейной, опоры дома, опоры в будущее. Поговори с Богом, чтобы Он избавил тебя, чтобы Он предостерег тебя от обмана сатаны в этом направлении. Или, может быть, у тебя есть сексуальный болезнь, который ты получил. Ты получил болезнь, проси у Бога милость, чтобы Он тебя исцелил. Покайся перед Богом. Или какие-то проклятия перешли на тебя, бесы какие-то действуют в твоей семье, потому что ты незаконно жил. Поговори с Богом, это серьезно. Это серьезно, братья. Проси милость, проси милость, проси милость. Господь, мы благодарим Тебя за сегодня. Мы знаем, что мы несовершенны, но больше всего мы знаем, что Ты прощающий Бог. Мы искренне, Господь, приходим к Тебе сегодня, такие, как мы есть. Мы даем Тебе слово, Боже, просто прости нам. Если Ты простишь нам на этот раз, мы будем жить по Твоему слову. Чтобы грех не имел разрушения в нашей жизни, Боже. Чтобы грех не украли наши достоинства, Боже. Чтобы грех не украл, Боже, нашу власть, наш авторитет, наш честь и славу. Чтобы грех, Боже, не украл нашу опору в жизни. Господь, мы посвящаем себя Тебе, Господь. Держи нас, чтобы мы не падали. Держи нас, чтобы мы оправдали Твое ожидание в нашей жизни. И, Господь, я молюсь за всех братьев и сестер, которые имеют уже последствия этого греха в их жизни. Я прошу Тебя, Боже, пускай Твоя милость премогает над судом. Пускай милость Твоя приходит и прокрывает жизнь каждого человека. Пускай прощение происходит. Пускай избавление происходит. И пускай возвращается в судьбе. Пускай возвращается призвание. Пускай возвращается все, что дьявол уже украл. Дьявол, я повелеваю Тебя, опусти благословение Божье в эти семьи. Опусти украденные благословения в эти жизни. Именем Иисуса Христа, Дух Святой, двигайся, утвержди нас, Твоя истина и Твоя святость. Именем Иисуса. И весь народ сказал, Аминь. Дайте аплодисменты Иисусу.